Всем привет! Сегодня это какая уже часть? 5-я или 6-я часть? Мы сидим на наших деревьях. Так, все. В общем, нас трое здесь. Ну, третий там, не знаю, что он там делает. Так, вот третий. Ой, первый. Сейчас. Там вот чуть Тимур внизу сидит. Вот вы видите, да? Так. Поставьте лайк, подпишитесь, не пропускайте наши новые видеоролики. О, наконец-то я это снял, боже мой. Вот смотрите, что я такое снял. Вот. Это вот такое вот, ну, листва. Пазик, на, выкинь. Я ему дал. Какие-то вот... Ладно. Смотрите, вот такая вот... Смотрите, вот, вот такой вот у нас игрушка есть. Мы ее в том видео нашли. Ставьте лайк, если купа. Так. Сейчас не роняй, достал. Совсем выкинул сам. Так, что я вам хотела объяснить? Мы в лесу. Вот, мы пытаемся, найти то, что мы сюда зачем пришли. Наша главная цель, если вы наберете хотя бы 20 или 30 подписчиков, мы сделаем то, что вы, наверное, даже хотели. Половина из вас, наверное, хотела, чтобы мы рассказали вообще наши личности, вот, что мы умеем. Вот Тима, вот, который я вам хотел показать. Вот он другой. Ага. Здесь я сделал полный обзор на того вот мальчика и вот на Фазика. Ну, это не мальчик, а этот Тимка, да. Да, Тимка. Ну, вообще, его полное имя Рыжик. Его похоже кота Рыжиком зовут. Да моя Мурка-то о чем? Что ты там делаешь? Сейчас я сам Мурка. Сейчас мы слезем и покажем вам обзор.
наших видео бывало. Спасибо. Вы самые лучшие наши подписчики.